квартире камин? Да легко. Из гипсокартона, значит, строим перегородочки, обкладываем их огромнейшей плиткой и делаем декоративный камин. Вот она, пожалуйста. Со всех сторон обложена, да и паркетик уложен, или инженерная досочка, и облака, и храм. Ну, конечно же, вы скажете: дорого, вы что, не по карману? Я завидую черной или белой завистью, а я отвечу: не завидуйте. Просто хотите, что хотите, и получите.